история Бучи. В эти дни исполняется три года устроенные неонацистским режимом Зеленского и его хозяевам чудовищной провокации с целью обвинить Россию. Отступить перед лицом товарищем очень сложно, потому что ты живешь с ними каждый день. Что якобы пока не закончится, так ты же ее никогда не закончишь, Владимир Владимирович. Какой ты великий человек и все остальное. Мы это все прекрасно понимаем, но причем здесь наши жизни. Вот интерес китайских потребителей к российской продукции после таких мероприятий огромный. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі Ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської пропаганди, де вони безкінечно 24 на 7, які завжди говорять про нас. Ну як говорять, скоріше брешуть. Я покажу вам кожен приклад, коли росіяни маніпулюють інформацію. Ну і звісно, як завжди, з вашою допомогою рознесемо їх в бух і прах. Не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф і коментуйте, почути і побачити. Ну і в Росії я замислилася на тему, як Же виховати ідеального воїна, ну такого, щоб знаєте, і в штурм не боявся йти, і зайві питання ніколи не задавав. Пропагандисти, нічого кращого не знайшли, як просто зробити відсилку до колективу. Мовляв, має бути здоровий, продуманий мужицький колектив. Адже там багато безсвідомого, коли всі йдуть, всі наступають і діляться і своїм драйвом і адреналіном і, звісно, досвідом при тому, що я нагадаю, здебільшого, всі ці поради дають ті, хто бій бачив. А точно, на вид плазми, плазмы, то есть, і тільки и только теорию. І коли вони розповідають про жахи фронтового життя, про небезпеку дронів чи просто ворожих атак, то пам'ятайте, що вони геть нічого про це не знають. А тому як виховати ідеального воїна, може розказати хто завгодно, окрім російської пропаганди. Зрештою, ці пропагандисти не враховують і найголовніше в будь-якому колективі може бути така середньостатистична мразота, як, ти, як ті, яких ми вам багато показували, де розповідають про командирів, які забирають гроші, відправляють. непродуманные штурмы и просто люблять обнуливать своих идеальных воинов. Как воспитывают воинов, чтобы воин не боялся идти вперед в штыковую, грубо говоря? Коллектив. Только коллектив. Только коллектив и некое бессознательное коллективное. То есть, когда есть какая-то ну, идея сопричастности, да, очень часто мы говорим, там, подразделения спецназа или ВДВ, почему они лучше вот воюют, ну, что они друг друга натаскивают, мы вот лучшие, мы там, значит, гвардейцы, мы идем вперед. Отступить перед лицом товарищем очень сложно, потому что ты живешь с ними каждый день, ты видишь доблесть людей, которые ушли вперед, кто-то не вернулся, ты видишь, когда люди жертвуют собой, чтобы спасти других, и в этой ситуации струсить отойти назад очень очень сложно это первое во вторых а, ну кто был в зоне боевых действий там на самом деле не всегда понятно что происходит смерть может произойти просто щелчок и все и погас свет. Дроны или где-то, это не штыковая атака. Да, сейчас есть рукопашные схватки, и мы видели, что и на ножах это происходит. Это не просто так войны носят на себе большие ножи, потому что вот так может произойти. Не успеешь выхватить автомат на короткой схватке. Но в основном это, конечно, большие дистанции, это артиллерия, это дроны, это, это единицы, кроме штурмовиков, видят противника вот так в упор и стреляют. Против и про жахи российских дей российскую оккупационные Кривавою армією там майже нічого сказати нового світові. Зараз ми дивуємося і засмучуємося, що навіть чергова атака, наприклад, по кривому рогу, не викликає занадто сильної реакції, засудження правильних слів, але з іншого боку, вже всі все тавнень-давно знають про Російську Федерацію. В міжнародному кримінальному суді є чимало справ проти російського вищого воєнного командування, та й політичного, як то Путін. У тому числі Тож, все, що лишається нам, це підтримувати розслідування, збирати факти, докази російських злочинів, але переконувати більше нікого нічого не потрібно. Але це не заважає Марії Захарові виходити і цинічно говорити, щодо третіх роковин страшних подій в Бучі, ми готуємо черговий маскарад. Маскарад який, що саме ми можемо і маємо там зробити? Воскресити і вбити, як ви робили, це ви, підкласти щось. Не треба, всі все бачили. До речі, це дуже важлива історія, тому що на тлі нашої трагедії в Бучі росіяни намагалися розкрутити свою альтернативу. Ай-яй-яй, що нацисти наробили на Курщині? І нічого не вийшло. Жодного іноземного журналіста, жодної заяви чи розслідування, адже розслідувати нічого. Або чередного маскараді, которого готові запад, це історія Бучі. В ці дні сповняється три года. устроенная неонацистским режимом Зеленского и его хозяевами чудовищной провокацией с целью обвинить Россию, как они там сказали, в военных преступлениях против мирных жителей, расположенных в пригороде украинской столицы, населенного пункта Буча. Мы неоднократно с фактами на руках говорили, что так называемая бойня в Буче является циничной западно западной и киевской режимной инсценировкой однако банковые ее покровители не оставляют попыток возложить на россию ответственность за ими, же кровавый спектакль они делают все для того чтобы дискредит... для того чтобы продолжать эту самую историю с дискредитацией нашей страны в мировом информационном пространстве но мне кажется даже не это главное для них для них главное подкинуть кость тем кого они продолжают затягивать вот в эти самые кровавые мясорубки, тех, кого насильственно на Украине мобилизуют. Для них этот спектакль нужен. Я напомню, в 1944 году нацисты также обвиняли Красную Армию в так называемых преступлениях против гражданского населения после оставления города Немерсдорф. Историками позже это было признано сознательным искажением фактов, для того, чтобы очернить советских солдат. Сегодня ровно так же, по тем же самым нацистским лекалам, работают те, кто продолжает обвинять российскую армию в якобы совершенных неких преступлениях в Буче. А давайте теперь рассмотрим, чтобы, может быть, помочь ООНовцам, да и всем здравомыслящим людям понять, что же там произошло. Давайте просто инвентаризируем все нестыковки этой чудовищной постановки. Первое. А каким образом Тела людей, как было сказано, убитых в последние дни февраля и первые числа марта, как утверждается, пролежали до начала апреля нетронутыми на улице Яблонской. Основная версия киевского режима состоит в том, что якобы массовые расстрелы гражданского населения были осуществлены, по их словам, российскими военными в первые дни после захвата города. Я напомню, Буча была частично занята российской армией еще в конце февраля 2022 года. Отдельные районы оказались под контролем вооруженных сил России в начале марта. Все так называемые видеосвидетельства, которые передают западное агентство, относятся к апрелю. При этом видно, что на телах нет следов разложения. Нет свидетельств гниения, нет повреждений тел, нет повреждений тел, в том числе животными. В таком состоянии долежать на улицах мягкой весной 2022 -го года тела просто не могли. Второе. Когда, кем и где на самом деле были совершены убийства жертв Бучи Современные средства криминологии, судебно-медицинской экспертизы позволяют с, вы... с высокой степенью точности установить момент смерти человека по косвенным признакам. Более того, удается установить и место убийства по так называемому э -э, фактору криминологическим артефактом. Это остатки веществ под ногтями, характер изношенности одежды, молекулярные следы и так далее. Сведения о том, где и когда были убиты люди, которые выдаются киевским режимом за жертву Бучи, нет в публичном пространстве. И тут нам подъехала чергова порция в информации про то, что же такая СВОшная армия. При этом дивовижно, Три роки воєнний злочинець Путін вбиває своїх понад 900 тисяч раненими і вбитими, і тут все одно знаходяться ті, хто вірять, що якщо підбрати правильні слова, правильну інтонацію, правильний підхід, то Путін почує, зрозуміє, і все виправить. <х cara> Які дурні одним словом, зробив СВОшник звернення до Путіна, де вирішив розкласти всю правду, все, що з ним відбувалося. І контракт підписав, і він закінчився. І як під обстрілами він рятував інших покидьків, і як він потім потрапив на лікування? Йому зробили операцію, все болить, і ніхто не може все одно йому допомогти. І в армії, і в тилу на них абсолютно наплювати. Далі більше він вирішив якраз розповісти і про те, а що ж відбувається на фронті, як абсолютно командирам плювати. Можеш ти чи не можеш наступати? Болить тобі щось, ти захворів чи ні. Топку тебе все одно відправляють помирати. Звісно, він сподівається, що його слова, які долетять до Володимира Путіна, він все почує, зрозуміє, каже: отпустіть цих пацанов назад. Ну тобто, оголосіть демобілізацію, що не знаючи всієї правди. На фронті має загинути абсолютно всі, всі до одного СВОшники. Додому Путін їх пускати не збирається. Уважаємо, Володимир Володимирович! Товарищ наш президент. Я понимаю, что вот меня за это видео могут прииметь. Но что вы там делите, я не понимаю, сколько народу уже пострадало. Я вот заключил контракт э, в 23 году еще в августе. Контракт давно закончился. Сфер контракта, как бы да, я работаю. В октябре вытаскивает человека под обстрел из-под обстрела с утра до позднего вечера, когда уже стемнело, когда по нам играли, били из бросники, выкатила Брэдли, причем при этом же работал миномет. Ладно, с горем пополам его вытащили, я сбросил, бронежилет. Я понял, что я не могу ходить, когда адреналин опустил. Сказал это медику, медик говорит, да никто, пока тебе ничего не оторвет или Жесткая, сколочная не будет, никто тебя дальше-то медикам не покажет. Ладно, с октября месяца до января. протерпел еще одну задачу, на одну задачу сходил уже с этими коленями. Приехал в Омск домой, а, сделал себе МРТ, короче, сделал мне операцию, нога болит эти, тянут обратно. Там я знаю, как у нас все происходит. Там ребят просто суют конкретно. Можно ступать, иди, беги, не хочешь, мы тебя просто в БМП посадили. Давай, двигай. Ты же можешь, что ты врешь-то. Ты же все, всемогущий. Да это кончится. Отпустите пацанов домой, те, кто реально, вот, допустим, как я заключил контракт на год. Я нигде не прописывал. То, что ваш там какой-то указ, там, 600 какой-то там, 47 или какой там, что якобы, пока мобилизация не закончится. Так ты же ее никогда не закончишь, Владимир Владимирович. Извиняюсь, но говорю на ты. Ты же никогда этого не сделаешь. Пока не оставишь в истории что-то за собой. Какой-то великий человек и все остальное. Мы это все прекрасно понимаем. Но причем здесь наши жизни, жизни пацанов, жизни молодых ребят, все остальное. У меня вот, ну, допустим, да, базара нет. У меня ипотека там. Двадцатку вместе надо платить. Но я не готов за ипотеку отдавать свою жизнь. Я пошел не ради денег, я пошел, уже помочь. Свою как бы миссию я выполнил. А то, что дальше пытаетесь мне навязать, мне это неинтересно. Я живой человек, у меня есть семья, у меня есть все остальное, так же, у остальных ребят, которых вы толкаете тупо на смерть. Причем, когда делается это штурмах, это реально тупо на смерть. И после того, как у всем світі намагається придумати план Б, что делать после того, как Дональд Трамп запровадив мита абсолютно против всех, Буквально драконівські, тільки в Росії, як і завжди, все супер. Ну ви ж пам'ятаєте, що й після санкцій вони змогли відстояти свій суверенітет, стали багатшими і краще розвиваються. Тож тепер якась ттьотка розповідає Путіну. Історію, звісно, хорошу, бо поганих йому розповідати просто не можна. Вона переповідає як у бізнеса великі проблеми, тому що за кордонами, зокрема в Китаї, їх ніхто не знає, а тому продукцію не купують. Але ж історія хороша, і саме про Путіна. Поганих він не любить про корупцію, економічну кризу, втрати. Ні, ні, тільки там, де він виявляється, підтримав якусь гнилу акцію і відвідав таку саму гнилу виставку. І тоді всі про них написали. І як паперла, вона, звісно, не каже, але в мене є припущення, що мова йде про якесь вітчизняне виробництво чорних пакетів. Поверьте, в России это сейчас бизнес номер один. Отдельно хотела обратить внимание на один из очень эффективных инструментов повышения узнаваемости нашей продукции за рубежом, потому что одна из проблем для новых рынков – это незнание про наши возможности. Это программа сделана в России. Мы благодарим вас за то, что вы поддержали эту программу. Если вы помните, в прошлом году в Харбине на Экспо вы посещали наш стенд. Это был наш стенд, это была один из элементов нашего фестиваля, ярмарки, сделанного в России, вот интерес китайских потребителей к российской продукции после таких мероприятий огромный. Нас заметили даже зарубежные СМИ, буквально на прошлой неделе и Bloomberg, и CNN написали о нашей программе, о ее эффектах, о том, что в Китае они написали бум на российскую продукцию. И мы провели с прошлого года пять фестивалей в разных провинциях Китая в Объединенных Арабских Эмиратах. С этого года, благодаря вашей поддержке, программа стояла правительственной. Сейчас мы формируем с Министерством, Министерством промышленности, сельского хозяйства, культуры, спорта, экономики, план мероприятий. И отдельно хотела доложить о нашем партнерстве с ОСИ. Мы с этого года, наша программа сделана в России, становится партнером конкурса «Знай наших». Это конкурс растущих брендов, которые вы поддерживаете. И победители этого конкурса, этого и последующих годов, которые имеют экспортный потенциал, будут пользователями всех наших мер поддержки по продвижению программы «Сделано в России». І на цьому друзі в мене все. А ви не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф, коментуйте почути і побачене. Ну і звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!